После 32-градусной жары Новосибирскую область накрыл обширный циклон. Шквалистый ветер ломает деревья, срывает куски кровли и переворачивает плохо закрепленные конструкции. Так вечером возле школы в Ленинском районе на мальчика упала ветка тополя. Пострадавшего увезли на скорой помощи. Из-за обрыва электропроводов десятки домов на Северо-Чумском жилмассиве остались без света. Кроме того, было нарушено движение трамваев и пригородных электричек. Ураган принес и резкое похолодание с дождями, грозами и градом. Уже сегодня ночью температура опустится до 7-9 градусов, а завтра днем будет не выше 17. Специалисты Новосибирского департамента по чрезвычайным ситуациям напоминают, в случае обрыва проводов или падения деревьев нужно обращаться по номеру 051.